Всем привет! Сегодня нахожусь в загородном доме, и у нас есть камин. Если есть камин, значит это его зажечь. Я это не умею делать, и будет это, в принципе, впервые. Я спросила у друга, как зажечь камин. Он написал, но мне стрёмно. Так я типа не ебу. Давайте пробовать. О, блядь. Во-первых, надо найти дом с камином. Вот мой и вот наш прекрасный камин. У нас есть вот такой вот камин. Вот такой вот офигенный и горячий камин. Я не знаю, что делать. В душе не ебу. Но теплый, я хочу камин. Блин, придурок! Я видео делаю, а ты мешаешь. Пошел на. Тебе помочь камин разжечь? Да. Ура! Мне друг рассказал, что надо положить эту бумагу вниз вот сюда вот. Обложите так вот бревнами. Потом. Сейчас мы вечером будем это все жечь. Я знаю, что можно поджечь. Что творишь, блядь? Подожглось. Все. Подожглась. Поджег. Ура, молодец. Ты? Все, дальше не надо. Дальше это на вечер. Ну, одну палочку. Можно так вот закинуть. Позовешь меня потом на вечер? Хорошо? Позовешь? Кого? Когда будем жечь вечером? Ну, сейчас уже возвращаемся, и все, я просто туалет. Понятно. У меня будет туториал, как зажечь. Давайте. Я же говорю, что загорится. Расскажи подробно туториал, как зажечь камин. Рядом не ставьте стулья. Ой, все. Расскажи мне подробно. Выключи камеру. Нет! Нет!